Дунтин Биочунь. Китайский зеленый чай под маркой Чабао от сети магазинов Море Чая. Санкт-Петербург. Аромат сухой заварки на прогреве дыханием. Зеленый, травянистый. Фоновые слабые нотки – это семечки и орехи. Полифенолы в наличии – это плюс. Настой плотный, мутноватый на просвет. Микровзвесь с пухлость типсов, так в принципе и должно быть, и небольшой осадок мелкой фракции. По проливам берем 2,5 грамма сухой заварки и завариваем на 100-миллилитровую китайскую фарфоровую гайвань. Промывка 50% от нормы. Первый пролив 100% от нормы. Второй пролив 100% от нормы. Третий пролив 60% от нормы. Четвертый пролив 30% от нормы. Вкус заваренного чая. Зелень. Овощные нотки. Терпкость зеленого чая. Чай требует бережного обращения. Заваривать его стоит только слегка остуженной водой и на быстрых проливах. Кипяток и перегретую воду чай не любит. Итого мы имеем повседневный зеленый чай. Всем спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.